Кидани лук в сметану, и кашлять тебе больше не придется. Возьми маленькую либо среднюю фиолетовую луковицу, которая борется с инфекциями различными. Натри ее на маленькой терочке, либо мелко-мелко нарезаем мелкими маленькими кусочками. Добавь сметану, которая снижает или слизистую расслабляет. Вот так 2-3 чайные ложечки сметанки, 15 либо 20%. Все нужно хорошенечко перемешать. И сюда добавляем чайную ложечку меда, если у вас нету аллергии. Применяем 2 часа, даем настояться и применяем 2-3 раза в день после еды через полчаса. Кашель как рукой снимет. Бери в сохранение, пользуйся и никогда не кашляй, не болей. Кидани лук в сметану, и кашлять тебе больше не придется.